Вот так не по-людски решила сделать очередной тату певицы Риана. Сегодня для нанесения надельных украшений салоны используют самые передовые технологии, но, видимо, артистки надоели эти стандарты. Так, во время гастрольного тура Рианы по городам Новой Зеландии она не смогла пройти мимо одного из самых необычных тату-салонов мира. Специалисты, работающие в нем, используют в своей работе шило, молоточки и даже акульи-зубы. Теперь одну из рук молодой певицы будет украшать необычный рисунок, причем довольно внушительных размеров. Ради этой красоты звезде, как видно, пришлось пережить несколько весьма неприятных минут. Пока барбадосская дива украшала свои ручки, Сандра Буллок нашла занятие пополезнее. 49-летняя обладательница Оскара и Золотого Глобуса собираются расширить свое звездное семейство. Рожать самолично актриса, конечно же, не планирует. Зачем ведь можно усыновить? Тем более опыт имеется. В 2010 году Буллок вместе с бывшим мужем усыновили малыша. Прошло три года, и звезда готова повторить эту процедуру но уже в одиночестве. Одним временем Канью Уэст наконец-таки помирился с Джимми Киммелом. Напомним, в конце сентября между рэпером и телеведущим разразился нешуточный скандал. Все началось с откровенного интервью Канью, в котором он, со свойственной ему скромностью, назвал себя главной рок-звездой планеты. В свою очередь телеведущий не удержался от иронии и показал в своей программе пародийный ролик, в котором словами Уэста разговаривал ребенок с важным видом подтягивающий молочный коктейль. За продолжением истории можно было понаблюдать все на том же шоу, однако ругаться уже никто не собирался. Звезды были улыбчивыми и много шутили. Кимл даже вручил своему гостю в качестве подарка кожаные шорты, которые фигурировали в пародии.